Всем привет! С вами Оксана Садыкова, врач-психотерапевт, сомнолог. Сегодня мы поговорим с вами на очень интересную тему храпа или нарушения дыхания во время сна. В этом видео расскажу вам о том, к чему может привести храп, и расскажу об эффективных методах лечения, которые существуют на данный момент во всем мире. Ведь согласитесь, что к храпу мы относимся несерьезно. И, кстати, храп является одной из причин, когда муж и жена спят в разных комнатах. Но невозможно спать с храпящим. И, кстати, сам мужчина не относится серьезно. Он считает, все мужчины храпят, храплю и храплю, да, он может годами храпеть. И, в общем-то, тем самым он даже не подозревает, что это болезнь и что она может иметь очень каверзные последствия. И, кстати, храп еще также является причиной того, что женщина не заводит отношения с мужчиной, потому что есть психологический фактор смущения и стеснения. Женщины очень болезненно переносят сам факт своего храпа, очень болезненно. Кстати, кто смотрел последний фильм Квентина Тарантино «Однажды в Голливуде», называется этот фильм, где он показывает молодых, худеньких женщин, и они храпят. Я, кстати, как сомнолог подумала, ладно, там первую он женщину показывает, беременная она, наверное, как-то, может быть, да, окей, хорошо. Но когда он показывает вторую, третью, четвертую женщину, вот тут у меня возникли сомнения, а не личная ли проекция каких-то проблем Тарантино на молодых женщин, потому что у женщин храп возникает физиологически, он возникает только в климактерическом и постклимактерическом периоде. А в молодом возрасте эстроген поддерживает язычок и не дает ему спадать. Есть исключения, когда женщина имеет лишний вес, вот тогда она может храпеть. И женщина может храпеть, когда у нее искривлена носовая перегородка или же есть инфекционные воспалительные процессы в верхних дыхательных путях. Все, остальные причины, их не существует. Вот, это было отступление, хорошо. Давайте теперь к храпу. Если человек живет в паре, то ему гораздо легче идентифицировать и понять, что он храпит, потому что близкий скажет: слушай, ты храпел и мне сегодня не давал спать. А если человек живет один, то ему гораздо сложнее идентифицировать и понять, что у него есть нарушение дыхания во время сна. Но есть признаки, по которым можно понять, что возможно имеется храп, и тогда нужно пройти обследование и нужно обратиться к сомнологу или же к любому врачу, который занимается нарушениями сна. Какие же эти признаки? Давайте посмотрим. Первый признак – это дневная сонливость. То есть человек мог спать нормальное количество часов, 6-8 часов, но он все равно просыпается мятым, несвежим, с разбитым каким-то чувством, да? То есть нет ясности, нет ясной головы. И сколько бы он там кофе не выпил, все равно бодрости, ясности ему это кофе не прибавляет. И еще, кстати, по дневной сонливости. Такой человек может легко засыпать, когда, например, смотрит фильм, или же когда сидит в кинотеатре, или же какая-то любая остановка, он может раз и легко его раз и в сон. То есть вот это постоянная дневная сонливость. Это первый признак. Второй признак – это повышенное артериальное давление и нарушение в сердце. Это второй признак. И третий признак – это частые ночные походы в туалет по маленькому. Вот три признака. Если есть какие-то из них два признака, то стоит уже обратиться к врачу и подумать, нету ли нарушения сна. Давайте посмотрим, как происходит закупорка, да, каким образом, какой механизм, как организм реагирует во время обструкции, во время апноэ или гипопноэ во сне.
Есть два генеза, да, центрального и периферического. Вот центрального генеза мы с вами трогать не будем, потому что это нарушение в головном мозге, это неврология и лечится только лекарствами. Мы с вами сегодня поговорим о периферический генез. Это когда язычок неба закрывает гортань полностью, либо частично, оставляя буквально маленькую щелочку. Что происходит дальше? Как организм реагирует? Вот человек заснул, у него произошла эта закупорка, точнее язычок закрыл дыхательный путь, и происходит следующее. Уровень кислорода и углекислого газа начинает меняться. Углекислый газ повышается, а кислород понижается. И вот на эту разницу начинают реагировать сосуды в первую очередь. Они начинают вырабатывать активные вещества, которые посылают в головной мозг, и организм считывает это как стресс. А если это стресс, вырабатывается кортизол, вырабатываются все необходимые гормоны только для того, чтобы пробудить организм. В этот момент человек пробуждается, но он не помнит о том, что он пробудился. Вот он пробуждается, организм пробудился, он делает вдох, появляется тот самый храп, и он дальше засыпает до следующего храпа. Что происходит во время постоянных этих храпов, да, остановок дыхания? То есть организм находится практически в стрессе, он не спит, а он стрессует. Какое количество, как мы можем определить, что это уже болезнь? Если в течение часа у человека происходит более 10 раз задержки дыхания по более 10 секунд. То есть в среднем это на практике, да, чаще всего бывает это 30-40 секунд задержка дыхания. Представьте себе, за час 10 раз по 30 секунд. Человек не дышит. И организм, естественно, считывает это как стресс. Он не может погрузиться в фазу более глубокого сна. Человек спит на поверхности, поэтому у него чувство разбитости. Он спит на поверхности, в глубину он не может уйти, а именно в глубине, в глубокой фазе сна вырабатываются все необходимые гормоны, особенно соматотропный гормон. Соматотропный гормон, который обновляет организм, который нужен для похудения, для обновления. Этого гормона он просто не вырабатывается, да, но в очень маленьких количествах. Вот таким образом организм во время храпа, во время сна, он испытывает стресс. Затем, к чему все это приводит? Ведь люди-то храпят годами, правда, годами. И вот это весь накопительный эффект, он отражается, соответственно, на организме. Первое, что страдает, это сердечно-сосудистая система. Появляется нарушение артериального давления, появляется гипертоническая болезнь. У многих храпящих это АД, это повышение артериального давления. Затем появляется ожирение. Сколько бы человек не занимался спортом, не сидел на диетах, не двигался, да, он никак не может похудеть, потому что у него не вырабатываются, соответственно, гормоны уже, о механизме я говорила чуть ранее, да. В общем-то, и происходит еще здесь нарушение пищевого поведения. Он никак не может, например, перейти с одного продукта на другой. Ему это очень сложно сделать, потому что, опять же, гормональные углеводные обмены, они изнутри нарушены за счет разницы кислорода и углекислого газа, за счет нарушения дыхания. Затем, следующее, что еще появляется, это изменение психического состояния. Человек становится тревожным, апатичным. У него, знаете, тревога такая, как сказать, она не то что ситуационная, да, есть от ситуации конкретной, она какая-то беспочвенная. И никакие фрейдовские здесь объяснения, они не работают. Там не нужно такого человека вести куда-то в психотерапию или разбираться о том, что его когда-то папа недолюбил или чего-то не додал или еще какие-то такие вещи, да.
они здесь не работают. Как только нормализуется дыхание, нормализуется сон, все эти симптомы, они, соответственно, тоже пройдут. Уйдет и тревога, появятся силы и появится хорошее настроение. Вот, это три основных таких признака, это 3 последствия, да. Теперь о женщинах мы поговорили, мужчины тоже здесь, и, кстати, о детях, да, давайте про детей. У детей храп не должен быть вообще. Если ребенок храпит, то это говорит об аденоидах, это частая причина. Аденоиды либо воспалительные процессы в верхних дыхательных путях. Это лечится у педиатра, у инфекциониста, у лор или же у челюстно-лицевого хирурга, если нарушена перегородка носа. Вот это основные причины. Затем давайте посмотрим лечение. Какие методы лечения и борьбы существуют по храпу. Давайте начнем с самого элементарного. Это такой механистический метод, да, его можно так назвать. Это когда вы себе ставите хороший матрас, берете хороший матрас и немножечко приподнимаете подушечку, только для того, чтобы ваш язычок не западал туда дальше. Ему необходимо помочь немножечко приподнять подушку, чтобы он не заваливался. Вот это только чисто так механистически. Затем, что еще? Обязательно чистить носовые пути перед сном, да? Слизь может накапливаться, и чтобы ее меньше накапливалось, нужно прочищать и полоскать еще горлышко. Еще один метод лечения нарушения дыхания во время сна, апноэ или гипопноэ – это специальные капы. Храп может возникнуть из-за неправильного прикуса, а капы помогают нормализовать тот самый прикус. Но спать в капах не очень удобно, и такой метод не очень эффективный, не очень удобный и не малоэффективный. Следующий метод лечения – это хирургический метод лечения увалопластика. Но я вам скажу, что по практике, да, что этот метод мало эффективен. Он больше принесет травмы, чем принесет желаемого результата. Поэтому лучше не травмировать, а лучше все-таки подумать про другой метод лечения. О нем чуть-чуть попозже. Следующий метод лечения, третий, это дыхательные практики. Вот дыхательные практики, они эффективны, но их нужно делать постоянно и регулярно. Вот это важное условие. Если делать периодически, никакого эффекта не будет. Вы тем самым тренируете мышцы гортани, верхних дыхательных путей, да, мышцы неба, и они становятся гораздо крепче. И западение язычка не происходит. И четвертый метод лечения, который является самым эффективным и быстрым, да, который дает результаты, это СИПАП и БИПАП-терапия. Это такие масочки, как вот намордники, да, для собак. И с этими масочками человек спит всю ночь. Это лечение воздухом. Воздух поддается под давлением. Но чтобы купить такие масочки и приобрести, нужно пройти некоторую процедуру, да, потому что эти масочки – это удовольствие не дешевое. Проходит 2 типа обследования. Первый тип обследования – это кардиореспираторный мониторинг. На пальчик одевают такой специальный приборчик. В течение ночи этот приборчик считывает количество кислорода и углекислого газа в крови, считывает сердце и количество дыхания во время сна. И, соответственно, выдают результат уже после ночи. По этим результатам можно уже понять, есть ли храп, есть ли нарушение или его нет. И более серьезное, более детальное обследование, все то же самое, да, но подключается еще электроэнцефалограмма. Такие датчики на голову прикрепляются, и вот в течение всей ночи в отдельной палате, это выделяется отдельная палата для этого, да,
с этими датчиками человек спит, и записываются все его показания: электроэнцефалограммы, сердце, дыхание и уровень кислорода и углекислого газа в крови. После чего делается вывод, центрального ли это генеза или периферического, потому что если нарушение дыхания идет и храп, он центрального генеза, то никакие масочки не помогут. Они будут бесполезны. Маски помогают только если апноэ или гипопноэ периферического генеза, то есть когда есть реальное западение язычка, и воздух его, грубо говоря, вот так его проталкивает под давлением. И, кстати, этот метод, он очень эффективный. Прямо на следующий день пациенты отмечают улучшение состояния, они просыпаются с ясной головой, с хорошим настроением, с хорошим самочувствием. И, в общем-то, это одно из эффективных методов лечения на сегодняшний день. Так, пишите мне вопросы, если остались, записывайтесь ко мне на консультации, подписывайтесь на мои каналы YouTube и Instagram. Желаю вам хорошего сна крепкого и до новых встреч. Аривидерчи!